И знаете, что мы воюем за вас. Всем привет! Мой на грязный. И я опять передаю вам привет из Запорожья, потому что очень сильно за вами скучаю. Находимся сейчас мы на территории Донецкой области. Передаю всем привет. Особенно передаю привет своей семье, которая очень сильно переживает, ну, по поводу переживает по поводу меня, где я нахожусь и что я делаю. Рассказывать нечего, надо действовать. О, хорошо, хорошо. Спасибо. Ну, ты туда... Также передаю привет своей девушке, которая очень сильно меня поддерживает звонками, звонят мне постоянно. Передаю привет всем моим друзьям, которые просто верят, знают и надеются, которые ждут, и они каждую минуту, каждую минуту просто ждут, когда закончится уже эта война. Мы устали. Но мы не, мы не, сложим оружие, мы будем воевать дальше. Пока на территории Украины пропадет такие организации, как ДНР, Юго-Восточный фронт, Народное ополчение. Знаете, что вы просто так не отделаетесь. Просто так не свалите. Все, что награбили, все, что награбили вы вернете. Я вам обещаю. И скажи теперь про то, что людей. Прицел ты отримал, есть прицел, есть чего стрелять. Конечно, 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 получил прицел. Спасибо вам большое за город Запорожье, э, за прицел. Э, спасибо большое за то, что поддерживаете, подогреваете, за то, что всегда рядом. Вот грудь. Раз, два и третий выстрел. Всем грудь. Ну, куда я целился. Ну, для тебя ТЭЦ какой результат? А? Как ты, ты оцениваешь? Як ты ну, стрелял? я куда стрелял в грудь, туда я хотел. Ну, ну, мог отрабатывать по голове, но как бы я пока тренируюсь по стрельбу по груди.